На кибернетике ты -то точно не веришь. А что в нее верить? Я вообще ни во что не верю. А вообще халява бывает. Я не верю в то, что нужно что делать, что она пришла. Это вероятность того, что тебе повезет, и есть вероятность того, что тебе не повезет, и не более. Она пройдется? В Бог. С космоса она приходит. Нам всегда нужно быть с тобой. Где-то в карме сидит и иногда выходит. Везде. Там, где ты ее не ищешь, там она и прячется. А вот она сама приходит ниоткуда не берется, она везде, просто она это, очень разжиженная, но иногда она собирается в плотные сгустки и получается, что вот пятерка. Ну, если так думать, это халява, и либо меньше объединяется с укреплением того, что мы делаем, с одной так что в халяву верю, но а если на ней противно. Халява — это, короче, когда ты пьешь какой-то занудный предмет, который ты не можешь месяц да, как мы и приходишь, что препод пытаем. Готовы сдавать? Да, готовы. Точно готовы? Да, готовы. Ну давай зачёску, и Если цепь называется... Да, будем облом, а потом облом... Еще коляво. раз в Я... месяц сдаем. Но все-таки, халява да. бывает, случается.